Всем приветствую с вами Генсетов. Мы продолжаем проходить к 4 И наша миссия называется Zeris The Нам надо сесть в машину романа. Первым делом и отправляться к станции метро. Что ж, поехали Не обращайте на этот звук. Вторая серия GTA 4 вышел удачно. Ну, вполне там, без лагов, без всего, как мы играли в, серии, в прошлый раз. Вот когда мы уже переустановили винду тогда уже дело уже пошло. Так, по сигналу вот этим шалавом. Вот и, и мы и мы в первый очередь будем мутить вот с этой, которая сидит справа от нас. Но у нас будет, когда мы будем еще проходить дальше и дальше, когда будет свадьба Романа, то, ну вот, возможно, я уже забыл, если не придет девушка Нико, то убьют Романа, если она придет, то убьют девушку Нико, и потом она станет продажным копом. Ну, это вот, когда я проходил, там я думал, что она продолжит коп. Вот мы и приехали к ней домой. И хотелось бы, чтобы создали мод специально. Ну, знаете, как, как быть, в GTA San Andreas под кофе-мод. Чтобы там можно было делать шипили-вили. Э, от третьего лица, как бегающий СиДжей. Ну, короче, поняли. И вот хотелось бы, чтобы они создали так, вот такой же мод и на GTA 4. Мы едем э, в российскую ме... Э, мы едем в, в, в российскую... Ну, то приехали в российский магазин. нам надо купить что-нибудь из одежды. Так, купим себе такие вот джинсы. Ну, вот такие. Это для армии. Ну-ка, давайте. О, хоть вы, хоть вы, как мужик. Теперь надо посмотреть на ну, курточку. Так. Ну, хоть черный. Ой, черненький я подметил. Черный пуховик. Ну да, вот такой вот сойдет. Но, Впрочем, сейчас купим ботинки Нику и можно заходить. Вот такие вот магазины купим. Ну, все. Что ж, вот мы и прошли на нашу третью миссию. С вами был Евгений Титов. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, также подписывайтесь на группу. И хотя я вам кинул ссылку на новую группу, она будет в описании. Всем удачи и пока.